2 двоби – это украинская национальная школа смешанных боевых искусств. Это целая система спортивно-патриотического, военно-патриотического и спортивного воспитания нашей молодежи. Проводим сегодня Кубок области среди взрослых спортсменов, это 19 лет и старше, и чемпионат области среди детей, юношей, юниора. Сегодня мы проводим отбор на Кубок Украины, который будет проходить в городе Сумы, и также всеукраинский турнир среди детей и юниора, который также будет проходить в Сумах с 17 по 19 марта. В первую очередь мы проводим для того, чтобы дети попробовали себя, попробовали выйти на площадку, не испугавшись. То есть это немаловажная психологическая подготовка для ребенка, подготовка его к будущему к жизни, не боясь идти через боль, страх к победе, к цели, к достижению каких-то вершин. Мы организовать группу людей, которые неравнодушны к спорту, неравнодушны к детям, которые помогли нам купить за первые места кубки, которые будут вручаться победителям во всех весовых категориях. Это партнеры нашего турнира это университетский стоматологический центр. Харьковского национального медицинского университета, непосредственно Берегова Марина Михайловна, а также представители киевской компании «Байкон» и торговой сети Dental Group. Остались неравнодушными к нашему турниру компания из города Северодонецк, это Луганская область, эстетик-центр, центр эстетической медицины. Помогла киевская компания «Переяслав Дент», стоматологическая компания. Вот, спасибо им большое спасибо за то, что помогли. Мы рады этой помощи, рады, что люди слышат нас и пытаются помочь детям в достижении их целей. В настоящий момент мы выступаем как спонсоры этих соревнований с фирмой «Регард». Наши сотрудники, которые водят деток сюда и сами участвуют, предложили нам быть спонсорами, и мы дали согласие, потому что понимаем, что дети – это наше будущее, им надо помогать. Но я не считаю, что мы тратим деньги, я понимаю, что мы приносим пользу, потому что сами сейчас понимаем, какая обстановка у нас в стране, денег не хватает на все, и поэтому, естественно, ищут спонсоров, которые могут помочь в соревнованиях и вообще детям для их развития. Мы довольны, потому что мы видим родителей, видим счастливые лица детей, и бесспорно нас это радует. Наборство – это квинтэссенция жизни. В них проявляются все эмоции, которые только могут выплеснуть у человека во время боя, когда адреналин застит глаза. Это хорошая подготовка к жизни во всем ее проявлении, профессиональной деятельности, в семейной, в личных отношениях и в социальной сфере. Мы наблюдаем такое большое количество разделов, то есть самых простых, самых легких. Не травмоопасных для детей, таких как Однутан и тан-дво-би. это демонстрация приемов самообороны. Потом идут разделы забава. Это с остановкой ВКонтакте. Борня это легкий контакт. И уже Герц это полноконтактные бои с применением максимального количества технических приемов, ударной техники как руками, так и ногами, также борцовской, с применением болевых приемов и удушающих. Самое главное соревнование это закалка духа, то, что нельзя получить на тренировке. Можно физическое воспитание, координация, многие другие качества, но здесь, только, только здесь можно проявить силу духа и отрепетировать это, э, ну, реализацию в жизни, скажем так, репетиция. Наш вид спорта, казацкий голубой, он универсален. Мы можем объединять все виды спорта, то есть как тарате. Это вот раздел забава, который сейчас проходит рядом. Разделы кикбоксинга, Квандо, лайт контакт. Вот раздел у нас называется Барня 1. Также потом в октагоне у нас будут проходить версии с борьбой, где выступают рукопашники, самбисты, прочие направления, которые связаны с борьбой непосредственно. Есть раздел самый красочный, яркий. Это Герц 3. Самый тяжелый сложный, который проводится среди взрослых спортсменов. Проводим турнир на трех площадках, два татами и один октагон. В первой половине дня у нас выступают дети, юноши, младшие, юниоры и взрослые будут выступать во второй половине дня после трех часов. На сегодняшний день у нас собралось порядка 420 участников, это очень много для нашего молодого вида спорта. Соответственно, принимает участие порядка 22 клубов. Из области и города Харькова. Сам как харьковчанин, да, бывший харьковчан не бывает, несмотря на то, что я как бы, живу в Киеве, как харьковчанин мне очень приятно, что дело, которое мы начали в принципе давно еще, оно растет и продолжается, оно увеличивается. Большое количество участников, 420, большое количество клубов. В принципе, Харьков на сегодняшний день, вот Харьковская область, Днепропетровская, это единственные области, в которых принимают участие не только жители э, столицы, скажем так, областной, да, там, а еще и города из области. Вот сегодня мы видим э, с нами здесь и Красноград, и Змеев, и Комсомольск, и Чугуев. Поэтому в Харькове действительно очень сильно. Харьковская область сегодня действительно на первом месте в Украине по казацкому двубою. Я надеюсь на Кубки Украины, которые будут 18 марта. Они это подтвердят. мы участвуем уже на протяжении трех лет. Каждый ну, образно правовую область, потом Украину, мир. Мы участвуем не первый раз. И в Харькове мы, наверное, не знаю, за три года уже много раз провели соревнования. сегодня спортсмены, которые завоевали на чемпионате мира, который проходил в декабре месяце, завоевали первые места. Соответственно, вот сейчас они на площадке судят. Это мастера спорта международного класса. А после трех часов они уже будут выступать и принимать непосредственное участие для отбора на Кубок Украины. Сегодня у нас принимают участие дети даже с пяти лет. Как ни странно, да, самые маленькие девочки, мальчики и э, до э, 30 лет. Были представители 30 лет. Меня зовут Илюша Костюченко. Илюша, а какой клуб ты достигаешь, а какой команды? Э -э, за Украину. Илюш, сколько тебе лет? 5 лет. Илюш, скажи, почему ты решила идти в единоборство, биться? Так сильным быть, и все так защищаться, и с противниками сложаться. Я занимаюсь уже два года. Ну, я увлекаюсь медалями, спортом, по С кем я дерусь, постоянно он хочет со мной подружиться. на сегодняшний день я дал возможность выступить молодым ребятам так как самое главное обоима, так называемая они сейчас готовятся на профессиональные бои и кто-то на сборах тренировочных поэтому сегодня я выставил команду из молодых ребят которые в первый раз будут выступать на соревнованиях. Весовые разные, в основном юниоры, э, дети есть, взрослые. Есть также, ну это, для, наверное, для этого турнира, наверное, будет таким главным моментом. У меня парень здесь дома, э, глухонемой, Вот он сегодня будет пробовать свои силы. Я спокойно общаюсь с парнем, который там не общается, он не слышит. У нас, мне помогают мои ребята в зале, потому я всегда говорю, что есть Давид которым нужно помогать. Если я не вижу, то он помогает. В общем, спорт это такая, наверное, не просто спорт, да? А люди, которые в спорте, они помогают друг другу. Мы большая семья. честно говоря, я когда шел на соревнования, я не сказал отцу, я сказал маме утром, сегодня, когда из дома выходил, мама, я иду на соревнования. Я попросил маму не говорить об этом, папе. Но, как оказалось, я когда вышел драться, вижу сзади отца, я подумал, что мне нужно выкладываться здесь. Конечно, это много влияет, как бы. На тебя большая ответственность, когда за тебя болеют. Ты не должен подвести свою команду, своих родных. Сам Кузацкий двубей, как вид спорта, он был организован, зарегистрирован в Украине еще в 2002 году. Основателем этого вида спорта Анатолий Поповичем, к сожалению, его уже нет с нами, царство ему небесное. И нами, как бы молодыми продолжателями этого дела, в 2012 году была организована Всесвитняя Федерация Казацкого Дубоя именно с целью развития Казахского Дубоя не только в Украине, но и во всем мире. Чтобы весь мир узнал о том, что в Украине есть свое национальное боевое искусство. Как, например, в Японии карате, в Корее тейквондо, во Франции сават и так далее. Теперь уже многие знают, уже в 20 странах зарегистрированы официальные представительства Казахского Двубоя. И многие страны уже знают о том, что есть Такое боевое искусство украинских воинов, украинских самураев, казаков, характерников. Вы видели это на чемпионате Украины, уже принимало участие 16 стран. Нам присоединяются страны из Азии, такие как Ливан, Иран, Турция, страны Африки, такие как Конго, Марокко и так далее. Естественно, европейские страны уже популярны, это и в Западной Европе. В этом году было открыто представительство в Австрии, в Литве, в Польше. Ну, таким образом растем. очень радует, пространство очень радует, количество людей. 450 человек сказали, только детей заявлено. Такого я не помню за крайние лет 15, чтобы в области участвовали вообще такое количество людей. Это очень радует, обнадеживает, что поколение выбирает, сделал выбор такой же осознанный родители и дети заниматься спортом. Это очень приятно. Сегодня на параде очень много девочек. Даже выступает моя крестница первый раз. Ей всего лишь 7 лет, 21 килограмм весит. Первый раз будет пробовать себя на соревнованиях по кому двубой. Поэтому девочек очень много. У нас уже есть первые мастера спорта международного класса. Девочки тоже занимаются, тоже показывают свое мастерство. И мы это только приветствуем. Обе. А расскажи, а сказать, что это такое? Там девушка. Почему тебе нравится эта Потому что там можно выиграть кубки и медали. Я приехала сюда выступать и поддерживать также и свой клуб. Хочется съездить на Кубок Украины также, чтобы выиграть сегодня. Поехали туда. Я занимаюсь, чтобы боялись, наверное, все не, под, ну, не лезли. Ну, во-первых, чтобы уметь вас защищать, потому что у нас сейчас такое время, что надо это делать. Ну, а во-вторых, просто чтобы держать себя в форме, чтобы быть спортивной. Меня в школе обижал один мальчик, и поэтому я хотела, чтобы я могла отдать отпор, ну вот я постоянно переживаю. Получилось достичь второе место. Дралась я только с одной девочкой в финале. Поэтому я заработала второе место. У меня была 67-я пара. Мне сказали, что можешь отдыхать, можешь есть, потому что я утром пыталась перед взвешиванием успеть. А оказывается, у нас не будет взвешивания, поэтому я не ела, а потом мне сказали, можно есть, так как у меня пара еще очень не скоро. А нам решили на два татами разбить. Ну и а я съелась. И оно все мешало. Нету разницы, девочка или мальчик. Есть человек в первую очередь. Спорт Комплексное развитие личности, начиная от физических качеств, морально-волевых и, и дарит, естественно, много друзей коллектив, который потом в дальнейшем друг друга поддерживает. Для этого нужно соревнования. Этот э, сплотить и показать, что такое настоящее развитие патриотизма. Я отправил папа сюда. Ну, я поочередно занимался, занимался, тренировался. Мне это я узнавал все но новые удары, новые приемы, и э, потом мы еще. В школе показывали выступления. Поначалу, когда первый бой, ну э, немножко страшно, а потом уже, когда уже не, несколько боев провел, то уже, ну не так страшно становится, и ты привыкаешь ко всему. Надо готовиться, потому что, ну, ну на тренировках э, тренируется, а ну а когда на тренировках, ну там Определенный день не подходит, и спортсмен может потерять свою форму. Уровень соперников был неплохим, и я, отодол... ну, я отодрался неплохо. Я готовлюсь всегда, я пытаюсь держать себя в форме потому что всегда найдется тот, кто будет сильнее, чем ты. И нужно готовиться к этому дню. Я уже раз на этих соревнованиях. Сегодня я занял первое место и планирую дальше продолжать поехать на Украину, а там может быть и на мир. Совершенству нет предела. Мне понравилось, как я выступил, но я знаю, что я могу лучше и собираюсь показать лучшие свои достижения на Украине. уделил два, месяца на подготовку. И вот, конечно, результат первое место. Раньше выступал по ММА, вообще базовые выступал вольные. На ММА перешел только недавно, уже почти два года занимаюсь. Здесь как бы, нужно проявлять свою храбрость, мужество. Как бы, ты должен здесь выкладываться до конца. Ты здесь дерешься, а кто-то борется, к примеру. Да? Было три поединка, и все были достойные соперники, сильные соперники были. В казацком двобое я изначально, на данный момент являюсь э, мастером спорта международного класса по казацкому двобою и мастером спорта по кикбоксу. Выступал уже неоднократно на чемпионатах мира, Европы. Я, получается, заявился в трех весовых категориях. До 75 я сейчас выиграл. У меня еще будет одна категория до 80 килограмм. И еще по одной версии вот меня опять вызывают. К этому кубку было подготовиться немножко тяжело, потому что новогодние праздники, выходные, день рождения. И так получилось, потихоньку готовились, я думаю, выступили достойно. Даже спортсмен должен быть достойный. Если он даже проиграл, он должен показать себя достойно. Он должен быть примером для остальных. Потому что спортсмены – это необычные люди. Они несут э, славу и честь в нашей страны. Как спортсмен ты должен быть воспитанным. Неважно, ты чемпионом будешь или, или не знаю, олимпийским чемпионом будешь ты. Главное оставаться всегда человеком, уверенным в себе. Казацкий двубой это более как народный вид спорта. Он показывает, что наша наша держава была сильной, и она еще не потеряла своих казаков, и они такие, как были раньше, только сменили вид одежды. из маленьких детей настоящих мужчин которые могут постоять за себя за своих родных за девушку за близких и я думаю что казацкий двубой будет продвигаться выше выше и скоро о нем узнают не только украина но и весь мир Самое главное – это дух. А потом, естественно, хорошая работа тренера, который развивает физические качества у спортсмена. Это и сила, и выносливость, и ловкость, и гибкость, и быстрота. Развивает технические качества, с помощью которых он может побеждать и не дать в обиду себя, не дать в обиду себя, свою семью и, конечно же, свою родину – Украину. Хотел бы пригласить всех родителей, приводить к нам наш вид спорта, казахский голубой, своих деток для того, чтобы они поднимали свой патриотический дух. Так как это национальный вид спорта, мы поддерживаем всестороннее в развитии, в достижении целей ваших детей. Приводите, мы будем рады видеть в наших секциях.